Интересно, что нужно от нас этим рыбоподобным созданиям? Раньше мурлыки были мирными, но потом вдруг начали ловить наших и приносить их в жертву. В жертву? Кому? Давным-давно они начали поклоняться какой-то ведьме. Говорят, она живет в океане. И если ей не приносить жертвы, она уничтожит остров. Ну, пусть знают, что орков так легко не запугать. Пора выбираться отсюда. Духи неспокойны. Я вождь. Пора за дело. Никто не уйдет. Сила и честь. За молот Рока! Твой час пробил! Хорошо. Вождь Орош! За молот Рока! Твой час пробил! Громко, вождь! Локригар Ногал! Ндабу. Никто не уйдет! Вогнарош! Хорошо. Духи неспокойны. Твой час пробил! За молот Рока! Сложно рожь! Локригар Ногал! Ндабу. Никто не уйдет! Твой час пробил! За молот Рока! Сила и честь. Можно рожь! Спасибо. Пора за Я дело. Я уж думал, мне конец. Хорошо. Я вождь. Никто не уйдет. Ложь, рожь. Твой час пробил! За молот Рока! Никто не уйдет! Ндабу. Сила и честь. Никто не уйдет! Сила и честь. Хорошо. Ндабу. Вот наш шанс! Прорываемся!
Продолжайте драться! Немного осталось. Хорошо. Сила и честь. Твой час пробил! Дабу. За молот Рока! Дабу. Сила и честь. Твой час пробил! Хорошо. Лок-на-рож! Никто не уйдет! Сила и честь. Дабу. Недостаточно места. Хорошо. Хорошо. Сила и честь. Никто не уйдет! Дабу. Дабу. Лок на рож! За молот Рока! Недостаточно места. Хорошо. Сила и честь. Твой час пробил! Вождь, я знал, что ты нас найдешь! Вождь! Лок на рож! Сила и честь. Никто не уйдет! Пора за дело. Хорошо. Дабу. Дабу. Твой час пробил! За молот Рока! Лок на рож! Сила и честь! Недостаточно места. Хорошо. Сила и честь. Хорошо. Эти люди достойно сражались. К сожалению, для них этот бой стал последним. Никто не уйдет!
Твой час пробил! Самолот Рока! Дабу. Хорошо. Сила и честь. Твой час пробил! Сила и честь. Достаточно места. Хорошо. Дабу. Хорошо. Сила и честь. Самолот Рока! Твой час пробил! Самолот Рока! Никто не уйдет! Лок Дорош! Дабу. Сила и честь. Самолот Рока! Дабу. Никто не уйдет! Твой час пробил! Лок дорож! Мой час пробил! Хорошо. Самолот Рока! Моя сила принадлежит Орде! Да уж! Духи неспокойны. Сила и честь. Хорошо. Дабу. Никто не уйдет! Сила и честь. Хорошо. Дабу. Твой час пробил! Недостаточно места. Сила и честь. Никто не уйдет! Самолот Рока! Хорошо. Эй, вождь! Тут вроде проход есть. Может, у нас и получится выбраться.
Попробуем пробиться через эти завалы. Лок, дорож! Ты вовремя. Лок, Ригар, нога! Дабу. Хорошо. Сила и честь. Самолот Рока! Мой час пробил! Самолот Рока! Дабу. Сила и честь. Мой час пробил! Хорошо. Никто не уйдет! Лок, дорож! Никто не уйдет! Дабу. Хорошо. Твой час пробил! Лок, дорож! Сила и честь. Самолот Рока! Дабу. Хорошо. Сила и честь. Никто не уйдет! Дабу. Хорошо. Самолот Рока! Сила и честь. Лок, дорож! Мой час пробил! Никто не уйдет! Духи неспокойны. Дабу. Хорошо. Дабу. Сила и честь. Хорошо. Лок Ригар Ногал. Сила и честь. Дабу. Дабу. Самолот Рока! Вождь! Кажется, нам здесь больше не рады. Вождь! Хорошо. А? Локтар! Сила и честь. Дабу. Вождь, ходячие рыбы куда-то увели Сенджина. Я пытался помешать, но их было слишком много. Они говорили, что принесут его в жертву своей ведьме. Тогда нельзя терять время. Сенджина нужно спасти.
Вождь, я ощущаю вокруг колдуна чародейский щит. Кажется, эти три чешуйчатых создания помогают его поддерживать. Жалкие глупцы! Вы не помешаете нам получить обещанное! Сэнджин! Не отчаивайтесь! Скоро вы все к нему присоединитесь! В ином мире все обсудите! Ну, хорош! Твой час пробил! Хорошо! Никто не уйдет! Твой час пробил! Сила и честь. Лох дорож! Сила и честь. Самого Крока! Хорошо. Видения показали мне, что ты уведешь мой народ с этого острова. У тебя мало времени, юный вождь. Идите! Собирай свой народ и иди с нами. Мне уже поздно куда-то идти. Те из вас, кто пойдет за мной, очень рискуют. Путь предстоит нелегкий, но мы примем к себе всех желающих. Да брось! Тут скоро все равно никого в живых не останется. Мы с вами. Своим богам, сухопутные, море принесет вам погибель. Откуда этот голос? Не знаю, но у нас мало времени. Пещера вот-вот обрушится. Сухопутные, вы убили моих слуг и осквернили мое святилище. Теперь вы сгинете под толщей вод. Не будет больше жертв, ведьма. Возвращайся на дно морское. Там тебе место. Похоже, ты сделал свой выбор. Наслаждайся свежим воздухом, пока еще можешь. Наш лагерь! Наконец-то!
Вождь, пока тебя не было, здесь пробудился вулкан. Весь остров начал тонуть. Сколько займет ремонт кораблей? Мы уже почти закончили. Поспешите, скоро у нас будут гости. Защищайте корабли любой ценой! Эй, а где остальные? В твоем лагере? Духи неспокойны. Готов вкалывать. Да. Готов вкалывать. Чего хочешь? Готов вкалывать. Готов вкалывать. Нужно построить землянку. Сделаю. Хорошо. Работа сделана. С удовольствием. Чего надо, хозяин? Хорошо. Готов вкалывать. А нашу базу напали. Здесь нельзя строить. Да-да. У нас мало древесины. На нашу базу напали! Пора за дело. За молот Рока! Работа сделана! Говори, вождь! Работа сделана! Я слышал зов! Работа сделана! Исследование завершено. Чего надо, хозяин? Работа сделана. Здесь нельзя строить. Да? Да-да. Чего хочешь? Исследование завершено. Да? Отомстим за Золджина. Хм.
Хозяин! С удовольствием! Чего хочешь? Хорошо. Ваши усилия тщетны, сухопутные. Тьма глубин морских уже ждет вас. Готов вкалывать. Исследование завершено. Да. Чего надо, хозяин? Готов вкалывать. Делаю. Чего хочешь? С удовольствием. Волчья тропа ждет. Хорошо. Духи неспокойны. Никто не уйдет. О, хорош! Волчья тропа ждет. Работа сделана. Работа сделана! На нас напали! Работа сделана! Окригар Тогал! Чего надо, хозяин? Да? У нас мало древесины. Чего хочешь? Сделаю. Исследование завершено.
готов вкалывать. Вождь, нам нужно еще время на ремонт. Готов вкалывать? Да. Хорошо. Исследование завершено. Чего надо, хозяин? Работа сделана. Взываю к силам бури, земли и огня. Да-да. Сделаю. Знахаря вызывали? Да. Духи неспокойны. Взываю к силам бури, земли и огня. Работа сделана. Отомстим за Золджена. Работа сделана. Сила и честь. Хорошо. У нас мало времени. Локригар Ногал. Ндабу. Сила и честь. Отомстим за Золджена. Знахаря вызывали? Твой час пробил. Ндабу. Хорошо. Ндабу. Привет! Я вождь. Хорошо. Улучшение завершено. Я вождь. Чего ты хочешь? Духи неспокойны. Сила и честь. Сила и честь. Ндабу. Скоро океан поглотит этот остров. Вы ощутите его холодное объятие. У вас есть на чем покинуть остров? Замолот Рока! Ндабу. Хорошо. Остров уходит под воду. Мы с тобой, дружище. Локригар Ногал. Сила и честь. На нашу базу напали! Что нужно?
Чего хочешь? Мы почти закончили, вождь. Корабли скоро будут готовы. Хорошо. Куда пойдем? Кого убить? Все, что пожелаешь. Работа сделана. Да. С удовольствием. Работа сделана. Здесь нельзя строить. Сделаю. Хорошо. Работа сделана. Только скажи. Вперед. С удовольствием. Говори, вождь! Не проблема! Чего прикажешь? На нас напали! Хорошее дело! Чего надо, хозяин? Да-да. Работа сделана. Чего надо, хозяин? Хорошо. Да-да. Чего? Пора за дело. Чего? Рудник почти истощен. На нас напали! Работа сделана! Работа сделана. Сделаю. Чего хочешь? Да. Хорошо. Да-да. Исследование завершено. Куда пойдем? Духи неспокойны. Держать строй, воины! Сражайтесь за нашу свободу! Да, ваша погибель близка, и ваши смерти лишь начало. Скоро все сухопутные обретут покой на дне морском.
напали! Работать сделаю! Работа сделана! Уплывайте, сухопутные! Скрывайтесь! Темные волны все равно заберут вас! И когда они поднимутся, бежать будет некуда! Не знаю, о чем именно говорила ведьма, но уверен, что наша судьба не связана с этим островом. Отправляемся в Калимдор. Там наше будущее.